Я просто... Тут все гораздо сложнее, чем кажется. Я познакомилась с Дексом 6 лет назад в университете. Он был само совершенство. Привет! А потом появилась моя подруга Дарси. Пригласи Рэйчел на свидание. Дарси, мы просто друзья. Тогда пригласи меня. Рэйч, ты же не будешь против? Нет, кто знает, как все обернется. Я люблю Рэйчел, потому что именно она познакомила меня с моим будущим мужем. Ей что, внимания мало? Может, еще выпьем? А я была так в тебя влюблена в универе. Да иди ты. А то ты не знал. Как я говорила, тут все сложнее, чем кажется. Боже мой. О, нет. Это большая ошибка, мы сильно напились. Я не настолько. Что? Если бы люди влюблялись в себе подобных, то вы были бы парой. Спасибо, Опра. Я выхожу за него, потому что люблю. Наверное. Она же моя лучшая подруга. Рэйчел, ты заслуживаешь счастья. А ну быстро вернись сюда. Нет. Что за... Everybody...